Я хочу услышать твое «здравствуй», на мое несмелое «привет». В этой жизни многое напрасно, если тех, кто дорог с нами нет. Гордость не считает за помеху вовремя простить важнее всего. Истинную цену человеку узнаешь, оставшись без него. Вот и я внезапно это понял, и теперь спешу тебя обнять, нежностью наполнены ладони, только бы мне все не расплескать, только бы услышать твое «здравствуй» на мое несмелое «привет». В этой жизни многое напрасно, если тех, кто дорог с нами, нету.